Всем охайо! С вами Арина Плей. Сегодня я играю Murder Mystery. Страшненько. Я знаю, кто Murder, так что не очень страшно. Пока что не очень. Молчу. Пока что просто помолчу. Вот так это. Ой, а вот наш. Вроде он. Ой, нет. Логично, меня убили. Эта девочка меня просто стукнула. То есть кикнула. Убила. Кучником. Давайте с вами поиграем. Если кому-то не убили, давайте поиграем. Я вам скину вам ник и поиграем на Murder Mystery. Будь здоров. Пожалуйста. Ну тут нечего делать, просто пока что побегаем. Можно взять чок, что ли. Я пока что не скучненько. Будем взять новый уровень. Хочу быть мэтром. Не хочу никого убивать, так что если я буду мэтром, то я никого не буду убивать. Сори. Боже мой. В другой раз поиграю в мимик, в какие-то страшилки. Ну блин, я убийца как раз. Значит, убираем. Значит, я убийца. Давайте просто сядем. И просто будем кидаться. Мне ничего делать. Ой.